А вот на земли и имущество, доставшиеся Украине, Украине, после Второй мировой войны, претендуют поляки, венгры и румыны. Об этом политики соседних стран неоднократно заявляли с парламентских трибун. Сегодня тему реституции обсуждали общественники и историки в Киеве. Активисты считают, что избежать материальных претензий от соседей можно, но для этого необходимо подготовиться законодательно и закрепить правоприимство по всем гособъектам, на которые претендуют европейцы. С этим нельзя тянуть. Известно, что Польша, например, Например, уже подготовила более 600 обращений в украинские суды с целью восстановления прав поляков на имущество. Напомню, ратифицировав соглашение об ассоциации с ЕС, Украина обязалась соблюдать нормы международного права, а реституция – одно из непременных условий евроинтеграции. Украина не должна занимать позицию Страуса, который захвачал голову и ничего не видит вокруг себя. Если есть, даже вкинуть извне. Такі от аспекти, які провокують нас на конфлікт з європейськими країнами, так з нашими дружніми партнерами, ми маємо шукати відповіді, і від саме відповіді в юридичній площині. Ми маємо в той же час захистити свої права, права українців, права української держави.